Новым годом поздравляю. Счастья вам. Кого ты хочешь поздравить с Новым годом? Дорогих моих ребят. Вот. Ну, коллег, в смысле, да? Ну, да. Вот мы с коллегой решили поздравить других коллег с Новым годом, пожелать им терпения, сил, возможно, вдохновения творческого. Да? Ну, что бы вы еще пожелали? Которые у нас присутствуют, да, с тобой. Ну, конечно. Чтобы у них тоже было вдохновение. Чтобы с нас брали пример. Да. Да. Не всегда, но в какие-то моменты. Такие же были талантливые, как и мы с тобой. Так. Такие же. Ага. Здравствуй, Вика. Здравствуй, Вика. Также горячо любили искусство. Ага. Театр. Да? Жизнь. Жизнь, да. Любви хочется им пожелать. Ага. Пожелать большой любви, красивой. Так. Целомудренной. Любви. Любви, покоя. Нежности, да. Нежности. Мир. Богатство. Нет, мира, мира. Пожелаем им мира. Богатства не будем желать. Они и так богаты. И так вот богаты, да. Душой. Ну, давай тогда с наступающим Новым годом. С наступающим вас Новым годом, дорогие друзья. За вас. Здоровья вам. И творческих побед. Ну и мы, конечно же, не можем обойтись без какой-то подарок сделать, песни, да? И небольшая песенка, которая принесет... Серьезная песня, серьезная. Абсолютно серьезная. Готова? Любовная, лирическая. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький под елочкой скакал. Порой бог среди ты его красою пробегал. Везет лошадка дровень, а дровник мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. И вот тебя нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. С Новым годом вас, детишки! С новым счастьем! Здоровья вам! Всех благ!